В кожному законодавстві, тобто в кожній книжці, де пишеться закон, є поправки. Тут я, як юрист, можу вам прочитати, що тут написано. Вибачте без окулярів і ну, прочитаю. Відповідає офіційному текстові, то, що тут помилок нема. Тепер я відкрию 75-ту статтю, пункт 9. Значить, значить, 75 стаття цього закону пише. Встановлення підсумків голосування. Тепер тут мілком написано 9 пункту, я процитую своїми словами. Я його декілька разів прочитав. Згідно цього закону, а це закон. Оскільки, повторююся, що я юрист, я маю право його коментувати. пропрацював я 27 років у органах внутрішніх справ, маю право сказати як юрист. Поганий, нехороший, ну знаю. Значить, тут написано так. Територіальна комісія має право вести повторний. Під підрахунок голосів після того, як усі дільничні комісії здадуть відповідні процесуальні свої протоколи і людяні. Саме страшне, що тут зроблено, це не виконано. Тепер прошу вас, оце те, про що нам дуже часто показували по телебаченню. По книжках, оце наш 37-й рік, ось де він, у нас твориться. Оце наш Голодомор, оце наш товчуть. Те, що я програв, я бивши спортсмен, не вмів програти. Я два боя за життя програв, ну програв. Те, що тут програв, ну то таке, значить, такий я є. Ну тут я вас дуже прошу. Як би там воно не було, сіде мій більший начальник, він скаже, хто, що, як, це порядний чоловік, полковник міліції. Щас минуточку, дайте докажу. Значить, я хотів би вас вам що сказати. Ні в якому разі здаватися не можна. Уходив я із Канєва, працював останні 5 років у Кривому Ругі і прямо тікав. За чотири місяці я став начальником міліції. Так? Важко було. Ну, прошу вас. Це є свавілля над законом. Я не хочу ні одного кандидата випасходити, ні другого, ні третього. але те, що зараз твориться, воно просто ходить городом стидно. Ось це закон. Значить, я передаю слово Володимиру Олександровичу. Добрий вечір. Моя фамілія Малінський Володимир Олександрович. я вже. Мабуть, депутат, тому що громада вибрала мене по шостому округу там, мажоритарному, не від партії, не по списках, а особисто я прийшов. За що я дякую виборців, тому що я набрав одну третину голосів із дев'яти кандидатів. Переважно більшість. Я думаю, що перегло... перерахунок голосів не вплине на мою кандидатуру вже. Дякую. Я йшов зараз, таки закон, треба від партії. І я був у партії «Батьківщина», і він не йшов, і для мене були ще один, ще другий опонент. Я підтримував кандидатуру Ткаченка на виборах і за нього голосував, кидав скриньку. Я поважаю і поважав одного і другого. Але після одного моменту Віктора Володимировича я перестав поважати. Ми були друзі і таке і інше. Але коли на виборчій дільниці стоїмо ми всі поважні люди, підходить Ніколенко. Три, говорив там, привітався з привітати, потім розвертається до нас трьох, там, чотирьох, а ви, каже, готуйте мило. А я, а я кажу, яке мило? Яке мило? А він каже, хороше мило, щоб хорошо залазило. Бо я вас буду дрющити. Кажу, кого? Мене, полковника, ветерана, пенсіонера, дрючить будеш? Ви розумієте? Якби це був... Період дуелі, то я б її визвав на дуель. Він образив звання полковника, образив звання мужчини. Я тебе буду дружити, вас буду дружити, не мене особисто. Як це ви мене будете дручити? І ви знаєте що? Тоді, коли я вийшов на вулицю, кажу, що ти собі заляєш? Він каже, та я пішов додому спати, тому що я знаю, що я вранці проснусь мером уже. Чого мені хвилюватися? Ви знаєте, я, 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 я відносився і до одного, і до другого досить, в Рівному, тому що це були опоненти. На е, дільницях я ні одного, ні другого не гудив, я говорив за себе. Що я зроблю? Зі мною був і левіт на дільницях, ми в місті виступали перед людьми. Тобто ми вели агітацію за себе. Що ми зробимо? І те, що я обіцяв, я зроблю. Я сказав, якщо навіть влада мені не Боже, я сам зроблю фонаріти посиплю. Да, «Да, Це не моя тільниця, але базарі робити не буду. А тому Віктор Володимирович, я думаю, він прийде вибачиться вранці, що він так образив. Мене і зі мною я навіть не пам'ятаю, тому що дійсно кажуть мої наглядачі кажуть, спостерігачі. Каже, Володимир Александрович, ми думали, що ви, ви йому заїдете. Да. Вас каже, ви каже, почервоніли, ви кажете, наскільки ну, звичайно. Я 30 років віддав в службі ворона справ. Никто ничего плохого за меня не скажет, а он собрался меня дрючить. Вы знаете, я, может быть, тысячу раз заходил в камеру до арестованных. То арестов... арестованный, меня не собрались меня не дрючить, арестованный. То я кем не выхован, так уже зэка. Василий Васильевич, кроме того, что его ограничили, ограничили и не дали возможности, ему не агитировать, его поставили в неравные условия с этими э, э, двумя, э, этими восьми кандидатами в мэры, я всех у них 8, 8 человек, я их уважаю. Но бороться такими методами, как Виктор Владимирович, я думаю, что это не метод, и я хочу, чтобы все-таки он, если вот эта громада 400 человек сидит, это громада Канева, это в основном чернобыльцы, у нас 300 с лишним человек, они почти все сюда пришли. Пришли и громада Канева. Я думаю, что мы все-таки не дадим вот этому сваделью, которая происходит сейчас. Но я думаю, как можно после этого зайти в кабинет туда и кто будет, ну как говорится, обращаться и работать, люди там и так далее. Просто э, я считаю, что это невозможно будет. Э, какое решение принят э, Виктор Владимирович в этом плане, это его дело, это его личное дело. Но я бы просил бы, чтобы он все-таки вышел сюда и сказал этой громаде хотя бы два-три слова. А а хочет, предоставляется слово э, нашему вожаку, э, э, который возглавлял наш список партийный и красиво выиграл, несмотря на давление, такое давление, что, ну, потом вы узнаете. Я предоставляю ей слово. Уважаемые присутствующие в зале, уважаемые каневчане, я в Каневе живу всего 23 года. За полчаса до прибытия сюда на это собрание перезвонила на родину, в Миницкую область. У них в районном центре, город Славута, откуда я родом, Суэнного городка, победил мэр от батьковщины. Из 40 депутатов 24 Батькивщина. И люди горой стояли, и никакие противостояния политические убеждения лозунги не смогли переубедить точку зрения людей. Я всегда говорила, для меня самое главное – закон и порядок. И мы все, хотим мы или нет, но мы все с вами сегодня должны быть законопослушными людьми. Однако то, что сегодня происходит, это нельзя назвать процессом, который вписывается в какие-то законные рамки. По двум да, я согласна. Может быть. Хотя очень жаль, что мы все дожили до такого периода. Сегодня я опять же не говорю о том, кто должен был победить. Я говорю о том, что каждый человек после выборов и член выборчей комиссии, каждый из нас с вами, должен выйти в город, здороваться и смотреть друг другу в глаза с честно открытыми глазами. Нажать для меня, как для женщины, эти выборы стали огромным разочарованием в мужчинах в первую очередь, потому что такой подлости, слабости, бедлобузноства и продажности я в жизни не видела. Второй момент. Если бы сегодня мы или я не возглавляла списки, не являлась бы членом партии «Союз Чернобыль-Украина», которая пошла на выборы вместе с воинами-афганцами, с ветеранами-офицерами войны, люди, которые в 1986 м разгребали радиоактивный пепел, те, кого сегодня большей половины сегодня нету, люди, которые положили свою жизнь в Афганистане, те, кто пришли коллегами, инвалидами, сюда вернулись жить. Те, кто выполнили интернациональный долг, защищая идеи нашей страны, нам сегодня всем плюнули в лицо. Я не знаю, перед, передо мной выступал Малинский, да, депутат, пан полковник, я поняла. Вот наверное, есть какие-то моменты, когда жить все-таки хочется. И появляется вера в то, что есть справедливость, и есть мужчины, и есть правда. И я призываю сегодня всех каневчан в первую очередь, объединяться вокруг того, что сегодня выборы в Канаде должны быть или проведены по закону, или их нужно признать недействительными. Второй момент. Поскольку я так понимаю, что все равно какую-то огласку в прессе и так далее это получит наше сегодняшнее собрание, я хочу предложить всем, если кто-то сомневается, что в Каневе живут нормальные, уважающие себя и мужчины, и женщины, то я думаю, что мы обратимся к помощи, привизников. И поедем в Черкассы, 300, 400, 500, 1000 человек. И мы будем стоять до тех пор, пока перед нами не извинятся и не приведут все, что было сделано сегодня, в законному порядку. Второе. У меня очень как бы некорректность. Просьба к Виктору Владимировичу. Он где-то там сидит. Шановные присутни, скажите, пожалуйста, вы все мои Да. Вы все крещенные в зале? Да. Сегодня у меня с утра была делегация наших православных христиан с просьбой обратиться. К отцу Георгию за Рузьяхиным. Если нет, значит, они собирают группу такой людей. По информации, которую люди прочитали спустя выборы, ну, людям 70 лет, где написано, что уважаемый Николенко Виктор Владимирович, к счастью, не является мне, будут некоторые спрашивать, ни братом, ни родственником, ничего, просто однофамильцем, написал в газете о том, что... Или статья из газеты перед выборча, о том, что имея 20 похрестников, он сам только окрестился 2-3 месяца назад. Я правильно поняла статью? Это возможно по православию? Это возможно? Не ведите раскол, страну и так разрывает от всего. Виктор Владимирович, прочитайте статью. Я сегодня пришла домой, открыла газету, и черным по белому написано, что до момента крещения вы каким-то образом сумели уже иметь 20 хрещенников, хотя каждый из присутствующих в зале православный христиан знает, никто не может быть назван не хрещенным батьком, не хрещенной матерью, если сам не хрещенный. Я думаю, нам есть над чем задуматься, есть что взвесить, поставить на весы и подумать, что нам с этим всем делать. И выносить ли нам этот позор и стыд на всю страну? Или мы сегодня можем обратиться с Виктору Владимировичу? Одумайтесь. Грех страшный. И то, что вы делаете, это очень плохо. Хотя я вам не судья. Дам нам всем оценку.